Меня Александр Васильевич Белоусов. Пчеловодством занимаюсь уже 40 лет. Мне было 12 лет, когда отец меня устроил работать на пасеку помощником пчеловода. Он сам тоже был профессионал. Лет 7 назад у нас в Белоруссии появилось много коммерсантов, не пчеловодов, которые начали заниматься медом. Ярмарки, все дела, продажа. Мед пришел со всех сторон. Все привозили сюда мед, хотя и пчелами никто и не занимался, эти люди. Ну вот они начали работать. И нам, пчеловодам белорусским, стало сложнее заниматься медом. До этого момента я вот в такой пасеке получал 3-4 тонны. С трудом, но реализовывал, потом стало сложнее. И я перевел пасеку на другую работу. Разведенчество, племенная работа, реализация пчел, реализация маток. Спрос на это пока хороший. Работаю с краинкой. Сейчас расскажу. И вот буквально неделю назад, 29 апреля, мои друзья-коллеги, но они не коллеги, садоводы с Оренбургской области приезжают каждый год вот в это время за пчелами. Им нужны пчелы опылять сады. Вот. Ну, платят хорошо, $20 за рамку. Вот. И они берут 30-40 семей. Своя посуда у них, ящички. Они приезжают, я даже вот так стою, они сами все делают. Забирают расплод и пчел. Ну, ящики 6 рамок. Им надо, чтобы было 6 рамок расплода. Печатного. И матка. Вот. Ну, в одной семье так рано столько расплода не бывает. Приходится из других семей взять расплод с пчелами. Из 2 семей делаем одну. Упаковывают, загружают, поехали. В принципе, я не жалею об этом, потому что, я уже говорил, с медом сложно. Ну, в процессе до конца сезона тонна все равно получается. Мне этого вполне достаточно, плюс доход получился от пчел. И матководство. Это вторая ступень, это занимаюсь селекционными вопросами. Материал беру в Евросоюзе, в Европе, в Германии, а в основном в Польше. Было и из Венгрии брал, из Чехии брал, Норвегии брал, Германии. Значит, нуклеусы у меня вот ставятся сюда, еще рано пока. Это я делаю в июне, не тороплюсь. С матками, чтобы было ночью тепло. В зиму уходит 80 семей. 35-40 каждую весну продаю. Потом опять все начинается по новой. Здесь большой-большой лес. Вот. Весь заросший малиной, ежевикой, черникой, брусникой. Сколько гектаров примерно? Очень много. 1000. О, какой большой. 20 километров туда, 30 туда, а там поля. Вот где вы ехали, там поля. Ну, поля не всегда для пчел. Не всегда для пчел, но бывает рапс сеют, гречку сеют. Вот в этом году собираются, вот, знакомлюсь с начальниками агрокомбинатов этих всех. А тут вот в эту сторону большое-большое болото, торфяное, заросшая ива, так все дела, кипрей, малина, всего хватает. А рапсовые поля обрабатывают? Обрабатывают, да. Предупреждают хозяйственников, чтобы они опрыскивали до цветения рапса. А во время цветения никак. Здесь немножко прокомментирую. Но... Может быть, по той причине, что хозяйства в Беларуси недостаточно богатые, может быть, те препараты, которые имеют никотиноиды, может быть, и, слава богу, пока не все могут купить. И потому рапс обрабатывается по старинке. Ну, для пчеловодов проблема, конечно же. Если есть контакт с
агрохозяйством, с хозяйствами, СПК. которые находятся рядом и проводят эти обработки, чтобы заблаговременно предупредили. Если контакт есть, то тогда Как я и говорил, лет 7 назад, пока я занимался только медом, пчел не продавал, было 50-40 килограмм на семью за сезон. В 2006 году, помню, вот был рекорд у меня, 100 килограмм по кругу на семью. Сейчас это меньше. Сейчас вот таким положением, как я объяснил, 20-30 на семью получается. Мне вот так хватает, вот, потому что я говорил, с реализацией меда стало хуже. поскольку в основном стали заниматься продавцы, которым не важно, что продавать, главное получать прибыль. Пошел товар, то есть мед без всяких отметок. И что самое дикое, вот эти ярмарки проводились таким образом, что нельзя было проверки делать внеплановые. То есть это кто-то был заинтересован в том, чтобы не проверять мед. 6 рамок может вместиться, конкретный отводок может вместиться додановские корпусные рамки. Вот такие вот. Ничего тут такого нет, обычное дело. Вот. Сначала формирую на 3 рамках, беру немного расплода, чуть-чуть на выходе пчел и 2 кормовые рамки с боков. И из семьи воспитательницы матку на выходе или живую, или маточник, который выйдет завтра, например, послезавтра. И вот она выходит, он делает облет. Я здесь один, пчеловодов нет, мне никто не мешает в вопросах селекции. Вот. И Здесь вокруг вообще пчел никто? в данной местности в радиусе 30-40 километров никого. Ну, есть там 1-2 у любителей домашние такие. Но это не все. Потому что я сначала занимаюсь трутнями. Вот, трутнями. Когда трутней достаточно, делаю фон. Каждая семья отцовская, они работают на трутней. Фон трутневый очень велик. Чтобы только мои были, да? Моей породы, моей селекции, привезенные. Каждый год у меня смена маток. 2 года редко кто живет. Этих пчел вместе с матками туда, на усиление семей. 3 семьи работают воспитательницами, которые воспитывают маток. Как только маточник созрел, запечатали. Это F1, да? Да, примерно да. 2 остаются воспитывать дальше. 3 раза, 3 поколения 3 поколения, да. я делаю в каждой семье воспитательницы. А 3-я семья, или даже 4-я, переходит в ранг инкубатора. Я на согревание, на рамку прививочную с матками, с маточниками, собираю их 3-4 в один улей. А на там новые прививки делаю. И так вот она идет. Когда они созрели, я их раздаю по нуклеусам. Просто отдельно стартера нет? Стартер нет, стартера нет. Ну, у меня такая емкость небольшая, 100 нуклеусов, стартер, ну, 20-18, каждая семья воспитывает за раз. Вот. Как только они запечатали маточники, и я уже кормить им нечего, я им добавляю рамку расплода, чтобы они не ослабли, и новую рамку на прививки, на воспитание. И так потом эта семья, которая воспитывала, идет на расформирование. Или пытаясь в ней внедрить матку, чтобы она продолжала жить дальше. Допустим, с Польши привез 3 матки с питомника, ну, хорошие.
как они говорят. Надо же проверить, действительно ли хороший. Я их внедряю, но с ними не работаю. Они только зиму прожили, вот весной я смотрю, из 3, какая, Кто лучше? кто филонит, а кто работает. Вот, и тогда я с этой матки, с лучшей, делаю материнскую семью эту. Она у меня будет родоначальница, хозяйка всей пасеки. Я меняю их всех с этой матки. Год прошел, я еду в другую страну или прошу, чтобы привезли другую селекцию. Ну, только краинка. Линия другие может быть, а порода краинка, карника. Вот. Эти, которые были раньше, становятся отцовские семьи. Они только трудней могут. С них я уже маток никак не могу. А вот новые привезенные становятся матками. И так каждый год. Трутни матки. Трутни матки. В общем, с правом, с возможностью выбора лучше, Да, которые в этой да, местности да. работают. То есть, вот как говорят профессионалы, пасека должна находиться в состоянии гетерозиса, чтобы исключить инбридинг. Знаете, ройливость у меня раев в принципе не бывает. Ну, я объясню почему. Потому что они у меня с весны слабые. И смена маток каждый год, и они, пока они доберутся до середины лета, они только начинают в силу. Тогда и магазины, гречка пошла, еще чего. Вот, тогда вот все. И в августе уже полные улья, достаточно пчел, и им уже потом роиться не надо. Они не хотят. А в мае месяце я их равняю, и у них нет возможности роиться. Самая хорошая продуктивность мне понравилась польская селекция. Поляки. Они умеют, быстро работают, вообще роения нету, миролюбие изумительное. Вот. И хорошие немки были. Ну, с немками я тоже года 3 назад их в них брал. Вот. Ну, я говорю, поляки мне больше всех понравились. Пока не испортились. Пока. А из Австрии? С Австрией у меня была одна. Была. Но это было... Значит, с Австрией история какая была? Мне привезли 3, за каждую 100 евро взяли. Я сам не ездил, привезли люди. Вот. Их приняли, 3, 1 осталась, 2 убили. Мелкие, ну, инструментально семененные были, да. Вот. Она работает, но, видимо, слабая мощь была. Я успел 3 раза взять от нее прививки, и ее сменили. Пчелы. Не получилось. Ну, успел. Ну, вот дочери, неплохо начали. Уже занимаюсь только додан, размер додановской рамки. Вот. Относительно маток, первые весенние и последние августовские, вы сравнивали, как они по плодовитости и так далее? Августовские лучше. Лучше, да? Да, Ага. у меня так. Ясно. Лучше. Весенние первые. Вот сейчас многие белорусские пчеловоды уже пишут даже в журналах, в прессе, что вот 3 мая плодные матки есть. Браво, конечно. 3 мая? Да, вот уже говорят, будут матки плодные. Апрель у нас был очень холодный. 2 недели назад еще снег был. Весной рано матками нет заниматься смысла, пока нет трутней в достаточном количестве. Можно получить матку рано, толку от нее никакого. Самые хорошие матки, родившиеся в июле, а облетелись в первых числах августа. И они, август работают, сентябрь работают, износ еще маленький у них, молодая, зимует, и весной она, так скажем, в полном здравии,
не испытав нагрузки в прошлом сезоне, работать начинает раньше и с усиленной энергией. Здесь вереска есть вереск, но мало. Мало. Здесь в лесах засилие черники. Вот это утепление. Пенопласт 5 сантиметров. Пенопласт, чтобы он не крошился, пчелы не касались, и практично легко, можно даже бросить, не сломается. А эти не Бывает, муравьи, это вон с леса ходят. Это Я Если, иногда... если там пенопласт, они тут Муравьи? да. Ну, бывает, но мало бывает. Вот. Это здесь передняя стенка утепления. Вот толщина утепления, вот такая. Вот она отсюда и ниже пошла. А здесь доска. Вот. Тоже пенопласт. Тоже там стенка, тут стенка. Вот. Внутри тоже есть утепление. Se on siis kattulautadega süsteem. Тоже есть утепление. Вот пенопласт. Тоже вот так вот. Дитя. Вот такие вот улья. Сделал сам. 20. Для пчеловода удобно. Пчелам нет. Пчелам неудобно. Пчелы работают наверх. А сюда хуже. Так ведь? Да, да. Вот. А пчеловоду удобнее с ним, чем корпусами. Нет. Нет? Нет. Тут спина вот будешь. Ну, спина, Да, она в любом а там- случае то же самое. Нет, но там я все время стоя. Вот у нас тоже А если его такие поднять и повернуться, А я то сюда поставить- пленку ставлю. а? И я сюда пленку ставлю. И Если вот у тогда него, так сделаю. но есть у Да, нас вот, несколько лежаков. У кого такие, я тоже хочу переделать. Это может год-два, и я буду делать такие, заказывать. Вот. Но это Развиваются лучше. этим ульям 15 лет. Вентиляция зимой и летом тоже. Вот. Пока холодно, я не ставлю. Летом, если жарко, здесь магазинная наставка, я ее вот эти две убираю, ставлю, Туда, да? чтобы воздух менялся Да-да-да. лучше. И мед быстрее созревает. Ну, конечно, им легче. Легче, да. пчеловодам. А Пчелам. зимой, вот здесь она вот так примерно, 8-10 граммов. А это ставлю вот сюда на край за утепление. Утепление все равно не плотно. Да-да. Поэтому воздух попадает и вот через эти отверстия уходит. Да. Вот. И сквозняка нет такой, медленно текущая вентиляция. Это очень хорошо, да. Вот. Ну вот такая конструкция. Не хитрая. Спасибо, но это мне неудобно. А нам удобно. Неудобно, знаете, как русский скажет. Трусики через школу водят. Спасибо большое. У нас также этот святой является покровителем пчеловодов, считается одним из покровителей пчеловодов, потому что по преданию он жил в пустыне и питался медом диких пчел. Ну как вы думаете, он был заинтересован или нет? Господи, дай здоровья этим пчелкам, как мне меда доставало. Да? Жить неспроста. Правда? Вот. Мастерская бортничества. Бортник – человек, который ухаживает за деревом, в котором поселились пчелы. Ну, то есть это вы. Пойдемте вовнутрь. Добрый. Пчелы человечеству, вы знаете, известны давным-давно. Вот. Одно из изображений, это вот этот наскальный рисунок, тоже, может быть, кто-то видел. Вот, где изображена женщина,
которая залазит в какой-то скала, и вот какое-то гнездо пчел. Вот. Так что первые пчеловоды, по-видимому, были все-таки женщины. Вот. Это сейчас женщины ищут, как увеличить грудь, как увеличить губы. Тогда женщины не парились, шли к пчелам, и все происходило прямо на месте. Да, без всякого силикона. Все было по-настоящему. Вот. Но у нас не скала, у нас лес. Человек подходил к дереву, слышал какой-то гул. Иногда бывало так, что дерево сломанное, там какое-то дупло и что-то сладкое. И человек очень быстро сообразил, что это пчелы. Потом начал примечать, как можно отличить эти деревья. Вот усиленный лед пчелы, это медвяные мухи. Где-то дерево было поцарапано медведем. Не зря медведь интересовался этим деревом. Вот. Человек решил добывать этот мед. Но забраться на дерево достаточно тяжело, правда? Вот. Человек придумал вот такое вот приспособление. Лезево. Сюда садимся попой, веревку перекидываем через сучок, и постепенно человек сам себя подтягивал на необходимую высоту. Там фиксировался узлом и скрывал гнездо пчел. Вот. Не все соображают, почему вот мы дымим на пчел, да? Что это дает? Ну, пчела, как любое животное, тут аналогия, просто животные боятся огня. Человек попробовал, да, действительно, да не огня, а дыма. Инстинкт самосохранения, пчела вылазит из дупла и пытается спастись. Первым делом она что делает? Она набирает мед и потом не может сократить брюшко, чтобы ужалить человека. Плюс еще яд специфически пахнет. Если все-таки меня ужалила пчела, это сигнал опасности, и тут вылазит вся орава и говорит, наших бьют. Правда? Вот. Я обычно у себя на пасеке сразу руку к дымарю подношу, и уже от меня так не пахнет. Так что вот, ему нужна такая вот палка. Держи. Вот. Готов он? А как он откроет гнездо? Держи. Вот такой вот топор. Все, готов? Ну, лезево мы его садить не будем, нет? И вот такой вот рюкзак. У него на плечах будет. Вот теперь готов к труду и обороне. Настоящий пчеловод. Средневечный. Там еще в комплект входил арбалет, потому что в лесу кого много? Ну, медведей. Так что порой пчеловод возвращался еще и со шкурой медведя. Ребята гончары, я им показывал такие артефакты, они мне вот сделали такие дымари. Сюда накладывалась гнилушка, и пчеловод вот так дул сюда. Отсюда выходил дым. Это известен вот именно на территории Украины и Полесья. Такие вот дымари. Вот такой вот дымарь. Я им работал. Ну, вот такие вот еще трубки были всевозможные, которые вешались на грудь. Сейчас, говорят, в Германии тоже такие есть, да, у матководов. Трубка, дымарь. Там находятся у нас дикие соты. Вот таким вот ножом-медорезом соты вырезались из гнезда, складывались в этот рюкзак. Тома, рюкзак потом повешаешь, хорошо? Вот. Ну и пчеловод благополучно возвращался домой. Только пчела-то уже вся погибла, правда, он уже вырезал все подряд. Только впоследствии уже человек задумался, как бы мне еще раз неоднократно сюда приходить и этих пчел многократно использовать. Так что он начал уже более аккуратно вскрывать какие-то камеры, делать им соответствующие крышки, подрезать только часть сотов, которые использовал. Вот. Ну, вы наверняка знаете, как пробортничество, да? Натирали изнутри мятой, там, чтобы привлечь соты старые ставили. Ставили вот такие вот специальные
штуки, снозы, чтобы соты держались покрепче. Вот. Впоследствии начал даже сам изготавливать такие дупла, такие борти. Он высекал какую-то площадь перед своим домом или где-то там в лесу, посечь. Вот от этого слова пасека. То есть высекли оттуда все деревья. И там расставлял такие колоды уже. Вот здесь у нас есть фотографии вот такой вот пасеки. Вот дедушка стоит. Вот пасека у нас. Ну, а дальше было изобретение рамки Прокоповичем. Улья был изобретен. Вот мы попытались вот такой вот улей здесь предоставить для туристов, чтобы все видели. Я получил мед. Что дальше я с ним делаю? Мне надо его извлечь из сотов, правда? Можно, правда, продавать прямо сотовый мед, но мы торгуем медом в больших количествах, бочками. В древние времена бочками шел мед. Его нужно было как-то из сотов извлечь. Ну, самый простой пример, это вот сложить в мешок, его растолочь, вот в такой мешок, и он самотеком будет вытекать. Либо сдавливать этот мешок вот такими вот клещами, чтобы быстрее этот процесс шел. Вот. Ну, потом была придумана медогонка. Самая простая медогонка, это вот у нас вот такая вот штука есть. Я читал историю пчеловодства когда-то. Там было рассказано, что многое дети сделали. Вот такой вот мальчишка помог изобрести медогонку. Ему отец дал соты, в корзину сложил и сказал: иди и неси домой. Как у нас обычно дети идут? Ля-ля-ля-ля-ля. Махал, соты пустые, меда нету. От батьки по голове получил, а потом все-таки батька спросил: а что ты делал? Он говорит: ну вот так вот крутил корзину. А отец работал в то время на сахарном производстве, где использовались центрифуги. Он сложил А и Б, получил медогонку. Вот такая простая медогонка, вот она в виде коробки такой, куда вставляется сот, уже вскрытый. Это обычно втыкалось в землю, но тут у нас в кафель не воткнешь. И пчеловод раскручивал вот таким вот образом. Вот. Затем мед собирается здесь в камере, я выбиваю крышку и мед достаю. Вот такая вот простая медогонка. Вот. Потом уже вот такие вот медогонки были созданы у нас. Тут у нас это находится на стадии восстановления. Нашли вот именно старую вот эту часть. Не знали, что это такое. Я сразу сказал, что это вот именно от медогонки, вот из крестовина. Туда ставятся рамки. Ну и у нас вот ребята, они попытались вот воссоздать вот этот крутящий момент. Сейчас будем еще доделывать. Современная медогонка. Помимо того, что у нас есть мед, у нас остаются соты, правда? Соты — это наше богатство, кто-то говорит. Нету сотов, нету меда. Не успели отстроиться, беда, Серега. Что-то надо робить. Я у всех спрашиваю, вот смотрите, вот у нас, у туристов, смотрите, видите вот соты, да? А почему они разного цвета? Они стоят, думают, чего, как. Я говорю, понимаете, есть африканская пчела, есть европейская. Вот они и в соты разного цвета отстраивают. А наша африканская вот черные соты построила. Вот. Но потом объясняют, что там это загрязнение вот этими личинками, куколками. Вот. Мне надо очистить, когда я воск перерабатываю, да, мы с вами сортируем рамки, что-то идет на перетопку, правда? Перетопка — это и очистка, и вытопка, правда? Там остается вот, как мне сделать так, чтобы вот такой вот чистый воск. Вот один из таких вот примеров, это вот такая вот конструкция из двух горшков. Сюда складывались соты, потом клался слой соломы, завязывалась вот так тряпочкой. Горшок, в который наливалось небольшое количество воды, ставилось это вот так, и все это в печь. Вода сверху, паровая как баня получается, сверху еще сухой жар, и через солому с тряпкой воск очищается. Вот вся грязь. Я не просто так сделал горшок, я все здесь испытывал, чтобы это все было рабочим.
Вот. Ну, это небольшое производство, а мне надо воска очень много. Точно так же я складываю воск в мешок с соломой, распариваю его в кипятке, и вот теми самыми клещами воск выдавливался. Грязь оставалась внутри. Но это опять-таки попробую вот так вот за день отжиматься. Очень тяжело. Вот был придуман вот такой воскопресс, воскобойня. Мешок с воском, с сотами, сушью вот этой грязной какой-то там, растопленные, они точнее такие вываренные. И вот такой вот молоток им стучат по этим клиньям. И постепенно выбивается, то есть он спрессуется воскобойня. Ну, из воска что можно сделать? Да ладно, свечек еще не было, еще не придумали. Вы все, ну, большая часть из вас носите ювелирные украшения, правда? Вот. Я родился на территории Казахстана, там скифская культура, очень интересная культура, и она известна своими золотыми украшениями в зверином виде. И говорят, что это очень тяжело сейчас восстановить такую вот технологию. Как они все делали? Из воска лепится моделька. Затем она в глину или в землю закапывается, потом туда заливается металл. И получается неповторимое какое-то украшение ювелирное, которое носите вы. До сих пор так делают. Vahale pandi savi sisse, tehti selline vorm ja siis sinna valati see metall sisse ja siis sellest tuli kordumatu ehe. Потом уже в первые века начали использовать воск именно для освещения. Но его достаточно было мало, воск был дорогой. Для основных это было освещение лучиной, палочкой, да, поджигали, она медленно горела. Вот. А для богатых семей и для религиозных каких-то учреждений это были восковые свечи. Вот. Восковую свечку можно произвести различными способами. Один из способов, ну, давайте так, вот, это налить форму какую-то. Вот у меня здесь пробочка, я сюда продеваю фитиль, здесь на спичке у меня фитиль фиксируется посередине, я наливаю сюда. Получилась вот такая свечка. Чтобы вытащить, достаточно здесь подрезаю и обливаю кипятком. Она нагрелась и стукнул, она как по маслу выскочила. Вот такая вот свечка. Ну это из парафина, не смотрите, что она такая черная. Вот. Ну, с вощиной наверняка тоже кто-то баловался, правда? Делали с вощины дома на праздники. Вот. Можно сделать так, мне сейчас забирали все. Вот, давайте вот так. Вот это макание, когда натягивается вот так, как струны фитилей, и многократно опускается в ванну с воском. Постепенно нарастает толщина. Можно брать, поливать сверху. Тогда будет обливанием, это маканием, а если поливать, то обливанием. Тоже свечки получаются. Вот. Это та образка свеча, о которой я вам говорил. Вторая. Вот, это, вот она так выглядит. Как это сделано? Как сделано? Хорошо, рассказываю, чтобы вы могли дома повторить. Значит, привозите ко мне воск, и я делаю. Секрет. Секрет. Ноу-хау. Вот. Siin juba ei natuke mesile siin. Я рад вас приветствовать на территории Самохваловичей. 1961 года это центр белорусской науки, связанный с аграрным сектором. Именно аграрным сектором больше, наверное, пригодным для любителей, потому что здесь находится 3 института. Это вот перед вами институт плодоводства, который занимается плодовыми ягодными культурами. Это институт овощеводства, чуть левее зеленое здание, которое занимается овощными культурами. И, в принципе, если вам будет интересно, то, наверное, каждый из вас имеет свой огород, я можем решить вопрос. Вы можете приобрести семена для себя. Это не ради бизнеса, потому что белорусские семена себя интересно ведут в балтийских странах. И вы проезжали очень большой институт, институт картофелеводства, который занимается селекцией картофеля в Беларуси.
Надеюсь, что я буду вам нужен целый день, и поэтому до 17 часов вы заняты у нас здесь. Все распланировано. На сегодняшний день мы проходим в актовый зал. Приветственное слово замдиректора по науке, это обязательно для всех. После этого маленькая, коротенькая, минут на 40, я сейчас шучу, экскурсия по нашему музею. Поверьте мне, что есть что посмотреть, даже посвященному пчеловодству. Институт именно в нашем... Почему? Я прошу меня извинить, я немножко перескочу. Почему институт плодоводства и почему лаборатория пчеловодства? Эта традиция была в Советском Союзе. В 1931 году в институте было создано подразделение, занимающееся пчелами. Такое же было в Литве под Вильнюсом. То есть к институтам, которые занимались сельским хозяйством, лаборатории пчеловодства присоединяли искусственно. Ну и с тех пор вот эта традиция длится, я похвалюсь. В прошлом году 80 лет была наша лаборатория, за это время у нас работало всего лишь 8 заведующих. Я уверен, что каждый из вас имеет дома маленький огород или маленький сад. Это экскурсия, которая обязательно для всех друзей. Это цветущая черешня, цветущая гибридная лыча, яблоня. Там сейчас стоят пчелы на опылении. Я покажу кое-что, расскажу по опылению, расскажу по типам ульев, которые там стоят. Дальше отдел ягодных культур. Мы отдельно посмотрим ягодные культуры Беларуси. В 12 часов у нас обед. В 12:30, час как освободимся, актовый зал, лекция. Сколько вы меня сможете слушать. После этого на пасеку, чай, кофе, бутерброды и общение с пасекой. В 17 часов, если вы не будете готовы, вы можете уехать. Если нет, можем гулять до утра. По нашим наблюдениям, пчела, стоящая в междурядьях сада, не просто вот эта площадка, а в междурядьях, при неблагоприятной погоде летает, а во время цветения особенно, летает в ряду. То есть ей значительно удобнее летать в ряду. И исследования прошлого года позволили и доказали, это уже второй год исследования, о том, что такое вот размещение, семья стоит в ряду и летает именно в ряду, позволяет увеличить урожайность на гектаре от 500 до 2,5 тонн. От 500 килограмм до 2,5 тонн. Только применение пчел без изменения методов других, то есть все, уход за этим садом. Почему именно здесь? Я уже говорил. Вот это вот ряд, пример сорта, по-моему, белорусская сладкая. Первое мы ставили, надеянный. Там есть точно такой ряд. Очень легко взять и провести учеты. Посчитать, сколько здесь урожайность. Там точно такой подвой, такая же агротехника ухода. Очень легко посчитать уход. Что касается типов улья, то прошу обратить ваше внимание. Это параллельно еще один опыт, еще одно исследование, которое проводится нашей лабораторией. Это ули из полипропилена, пенопласта, прошу меня извинить, по-польски стропиан, и ули из полиуретана, который стоит перед вами. Сразу хочу отметить, это белорусские производители, это в Беларуси производятся эти ули, и тот делает в Беларуси, но есть проблема. Проблема связана в том, что на сегодняшний день я могу объявить официально, уже двухлетние исследования прошли, о том, что и то плохо. И в тех ульях, в меде, были найдены остаточные вещества в виде фенолов. То есть это формальдегиды при помощи газового анализатора, который попадает в мед. Все, это практически для меня лично, который очень важно является получение качественной продукции, для меня это практически тупик. В этих ульях пчелы значительно хуже перезимовали. Потому что, давайте так, это физика, согреть такой объем улья и согреть холодную стенку, которую тоже нужно, по крайней мере, весной, чтобы развивалась, это приводит к тому, что все значительно хуже по развитию. Поэтому выводом нашего в конце этого года будет, что этот материал условно подходит для того, чтобы развиваться и работать с пчелой. У нашего директора, руководителя института, потенциально нелюбовь к цветущему одуванчику в саду. Его каждый год косят по 10 раз для того, чтобы одуванчика не было. И теперь обратите внимание, у нас одуванчик выше, чем 5 сантиметров, и вырастает. Он уже цветет. Все правильно. Он выходит, отрастает на сантиметр и распускает эту. Произошла, естественно, селекция. Мне-то все равно, честно говоря, как пчеловоду, потому что, слава богу, что он есть. Едет машина по дороге, выходит из леса эстонец с грибами, с ведрами, оставит машину, садится и говорит: до Таллина далеко? Говорит: нет, недалеко. Он молча едет, почти уже час, там Эстонии осталось мало, и он еще раз к водителю: до Таллина далеко?
До Таллина уже далеко. В Советском Союзе очень любили опыты с радиацией. Так? Взяли одну каплю меда с изотопом урана, понимаете, что такое изотоп урана, да? Капнули на рамку и подождали, покуда ее съест 3 пчелы. 3 пчелы подошло в семье, наверх на рамке, и съело ее. Скажите, пожалуйста, через сколько, как вы думаете, через какое время все пчелы уже светились, есть такое понятие, да, то есть могли показывать наличие в себе радиации. Сколько времени нужно было, чтобы 90% пчел имели в себе радиацию? Вопрос понятен? Сколько времени, как вы думаете? Ну, самое смелое предположение. 2 недели. День, 2, 3. Это страшное исследование. 45 минут. Через 45 минут 90% пчел имели в себе радиацию. Представляете, скорость оборота вещества внутри семьи, она бесконечная. Она страшная. Пчела тут же передала тык-тык-тык-тык. Эта цепочка бесконечная. То же самое с феромоном. Любой феромон, который есть в мощной матке, блокирует все, потому что он моментально передается по всей семье. Поэтому вывод маток, если это отдельная тема, если вам это интересно будет, вывод маток у меня в семье происходит только при наличии матки в улье. Я никогда в жизни не вывожу маток в семьях, в которых отобрал матку. Это самая страшная ошибка. Болгарские ученые, 1971 год, исследования 5 лет проводили и доказали, что если матка выведена в семье с маткой, то что эта матка на 17% ложит больше яиц, чем выведенная в семье, в которой не было матки. Понятно? Это очень хорошая методика. Она заключена на том, что если вы живете, как сказал мой друг, в многоквартирном доме, ну знаете, да? Это 5 этажей, и у вас любовница живет на 5 этаже, а вы на 1, то есть проблема. Какая? Вы мимо 1 этажа постоянно поднимаетесь к любовнице, и жена может выйти и встретиться с вами, так? Она может пойти тоже в лифт. Ну то есть, а если наоборот, любовница на 1, а жена на 5, то вы приходите к любовнице, вы не видите жену, потому что вы не поднимаетесь до нее. Правильно? Вот на этом основан вывод маток. Говорить про вывод маток сейчас или нет? Или позже? Ребята, я не слышу ответа. Сразу. Разговариваем про вывод маток, сразу идем про вывод маток. Сразу продолжим. Про вывод маток чуть позже. Люблю зеленый цвет. Наверное, где-то память о джихаде вспоминает, приходит на улицу. Ничего не могу сделать с собой. Интересный улей, да? Таких очень много в Литве, таких очень много в Польше. И все больше и больше в Беларуси. У этого улья, я хочу коснуться темы. Помните, я сказал про то, что в ульях из пенопласта либо пенополиуретана мы находим вредные вещества. Помните, я говорил? Ну, нашли формальдегиды, когда мы были на пасеке в саду. Этот улей, мы их называем бутербродами, фанера, внутри 3 сантиметра пенопласта и обвязка. То есть он легкий, теплый, в нем все хорошо. Точно такие анализы были сданы с этого улья. Не нашли ничего. Совершенно чистый. То есть вот этот улей экологически чистый, несмотря на то, что используется смола формальдегидная, которая клеится фанера. Внутри пенопласт. Ну какой плюс? Вы сами знаете. Пускай это фанера, но это дерево. Проходит буквально сезон, и пчелы забивают его так, полируя прополисом, что выход, видно, этих веществ формальдегидных просто-напросто прекращается. Вот. Нижний корпус. Я использую, их делает Никот, но в связи с тем, что это довольно дорого, я использую польские, делает фирма Лысонь, Томаш Лысонь. Они стоят довольно дешево, порядка, наверное, €0,5, $0,5 вот один такой комплект. Продается, у меня их, наверное, 1500 есть, мне их хватает.
Я использую такой вот аппарат для вывода маток. Я не занимаюсь тем, что делаю искусственные восковые мисочки. Поверьте мне, что я делаю маленькие исследования по приему, по качеству маток разницы нет. То есть я использую полный комплект пластмассовых мисочек, рамочку. А теперь в чем особенность? Вы хотите вывести матку. Вы пришли к семье. Вот она, на 2 корпусах. Где будет находиться матка, скорее всего? В верхнем корпусе. Логично, да? Это просто, всем понятно. Вы открыли, нашли матку, отставили этот корпус в сторону, взяли обыкновенную разделительную решетку, оставили в уголке окошко 10 на 15 сантиметров. Все остальное закрыли пленкой. Либо я оставляю узкую полоску. То есть обыкновенную пленку. Понимаете, что такое пленка, да? Ложите решетку. Наверх матку. И через 15 минут можете нести рамку с личинками. 15 минут. То же самое, только же вместе, чтобы матка не упала. В сторону. Поставили. И наверх. Одна особенность. Размер этого окна должен быть не больше, чем 10 на 15. Можно 10 на 10, но не больше. Сверху накрыли крышку. Что произойдет? Вся пчела рано либо поздно мигрирует вниз, потому что там в данный момент. То есть происходит удивительно. Здесь остается одна пятая пчел. Все пчелы уходят вниз. Вся летная пчела, которая приходит, поднимается, уходит вниз. Летная пчела не участвует в воспитании личинок, ей все равно. Вот в таких семьях я воспитываю 99% своих маток. Это то, что я рассказал. Любовница живет сверху, жена внизу. Эта матка никак не может влиять за счет того, что движения феромона вниз нет. Выход маток идеальный. Да. А вы используете это нико или вы переставите эти личинки? Я переношу личинки, я китайским стандартным шпателем за 30 центов, он, по-моему, стоит, это так, переношу обыкновенный самый дешевый китайский шпатель, который с рогом этим, которым цепанул и перенес. Никотом я не пользуюсь. Почему? Потому что никот это 2 лишних движения, которых у меня нету. Нет времени. То есть это подсадить матку, достать матку, переклеить маточники. Я сажусь и, к примеру, за один прием прививаю 250, ну не 250, это должно быть кратно, да, 200, 150, 259, если быть более точным, 259 личинок. За один раз. На 2 корпуса, что ли? Нет, это на 259 личинок, это на 10 семей. Воспитательниц. Среднее количество личинок, которое у меня получает семья, 26 штук. На вот такие вот 2 рамочки, по 13 штук, 2 прививочные рамки. То есть, очень удобно. Далее, это универсальное использование. Если вам маток нужно немного, и вы не занимаетесь ими профессионально, я не люблю термостаты. Я считаю, что любой термостат для вывода маток это искусственное внедрение в развитие матки. Все делается наоборот. Если вам нужно на 5-й день, когда маточники запечатаны, вы их изолируете, понятно, да? Одели бигуди и делаете фокус. Эту семью с маткой на низ, снимаете пленку, ложите решетку, эту семью наверх и ставите сюда планки с рамками. И эта семья выполняет роль инкубатора. Все. Она за счет решетки греет. Матки разгрызть и уничтожить маточники не может. Одно условие, что эта семья не должна быть очень ценной, потому что иногда 1 из 30 случаев, если вы проморгали выход маток, отсюда может выйти роль. 1 к 30 он выходит. Но не сразу. То есть, если вы знаете, что у вас там 2 числа выходят матки, и 2 пришли, их отобрали, раздали в нуклеус и все остальное, то есть, то проблем нет. Если они посидят 2-3 дня, то может выйти роль.
Вот система работы двумя корпусами, вывод маток в семье с маткой. То, о чем я говорил. Потому что постоянно идет обновление. Что происходит в семье, в которой матки нет? В семье нет матки, вы матку забрали, поставили личинки, резко падает количество открытого расплода. Правильно? Падает количество открытого расплода, падает количество пчел-кормилиц, которым нужно кормить этот расплод. Зачем? У них редуцируются, понятие редуцируется есть, да? Редуцируются железы, они не выделяют молочко, эти личинки кормятся хуже. В этой семье вы не теряете ни грамма меда, ничего. Эта семья продолжает работать в том режиме. И чтобы вам ее вернуть в нормальное состояние, вы получили партию маток, потратили на это 12 дней. Сверху магазин, и семья работает. А почему иногда они убивают маму? В такой ситуации бывает. Бывает. Чтобы избежать этой ситуации, совершенно правильный вопрос. Если матка в нижнем корпусе, то есть выполняла роль инкубатора, я под низ ложу газету. То есть газета и корпус. Газета позволяет, они ее начинают рвать, выносить, медленно объединяться семье, то есть верхняя семья, которая знает запах этих маток, молодых, просто медленно объединяется с той. Все. То есть это вопрос решен. Что непонятно в этой технологии? А если этого не хватает, это 10 на 10 сантиметров, что это отверстие пленка там? В смысле не хватает? Ну, и этот запах маток, этого, нижнего матери, придет вверх. Так а что матки сделают с этими семьями? Они закрыты, маточники. Они на 5-й день уже закрыты, то есть пчелы ничего сделать не могут. В крайнем случае они бывает залепливают их воском. Вы поняли или нет? Я неправильно объясню? Понял. То есть с ними еще здесь, вот тот и момент, когда это выполняет роль инкубатора, то это должно быть открыто. Только при выводе маток 10 на 10. А здесь должно быть открыто. Максимальное тепло должно идти через эту решетку. Подниматься вверх. И как бы мне ни рассказывали, что вот здесь матка лучше, здесь хуже, может быть в центре, но крайние матки всегда были хуже. Всегда. Без моего на то влияния. Они крайние, находятся возле стенок, получают меньше всего питания и самая низкая температура. То есть клуб при похолоданиях, особенно возвратных. То есть всегда крайние эти освобождаются. Расскажу по поводу налета интересное наблюдение. Когда в семье происходит налет пчел, пчеловоду нельзя ни в коем случае радоваться, а скорее всего нужно огорчаться. Потому что эта семья, кажется, пчелы в ней очень много, но если посчитать весь объем семьи к объему пчел, резко теряет в медосборе. То есть меда она приносит меньше. Легкий ответ. Происходит дисбаланс в семье. Количество пчел-сборщиц, которые приносят массу нектара с поля, и количество пчел-приемщиц, которые у этих пчелок, понимаете, принимают нектар и относят в ячейки, настолько сильно разнится, что эта семья максимально падает в медосборе. Вариант только один. Они свою работу не Да, не успевают, то есть нектара приносится больше, чем этим могут перенести и испарить. И получается, что семья работает бесполезно. Эти пчелы... У меня есть даже фотография, почему она работает бесполезно. Ну это я красивый, да. Вот. Извините, что боком не буду выравнивать. Вот что происходит в семье. На нее произошел налет. Пчелы, море, цветет рапс, а она никуда не летит. Потому что эти семьи не могут. И есть пустые соты, есть пустой корпус поставленный. Эти пчелы не могут переработать тот объем нектара, который приносят эти пчелы. Они просто тупо сидят, это потерянное время, это налет на одну семью. Поэтому бороться максимально, увести ее, перенести в другое место, любым путем. Но вот этого допускать нельзя. И нельзя радоваться, что соседняя семья имеет сумасшедший объем. Это большая глупость. Все. Вот 1,76 м в каблуках. А это, наверное, 3. Да каких 3? 4. А это нектар, который оттуда получают, это ядовая? Еще раз. Это нектар, который
Может, проще через Александровса, либо через Анну. То есть, see nektar on mürgine, kui see Как с masin этим медом? Я sureb. помню, один человек говорит, что этот мед как будто... расскажу. Имел мед, имел 1 год. У нас была сумасшедшая засуха. Это было лет, наверное, 6-7, может 8 назад. Страшнейшая засуха. То есть не было ничего. Работал только борщевик. На одном зонтике сидело по 30 пчел. Выделял нектар просто сумасшедшим образом. И я имел мед с борщевика. Скажите, пожалуйста, кто в детстве занимался в детском саду аппликацией? Что такое аппликация, помните? Вырезали из бумажки и приклеили цветочек, да? Чем вы клеили его? Силикатным клеем. Помните такой замечательный совет? Не ПВА, а силикатный клей. Вот этот мед по вкусу, цвету и запаху силикатный клей. Небольшая горчинка. Уже катается мутный прямо из рамок, вот такого мутного цвета. Противный, такой слизистый. В нем больше минусов, чем плюсов. То есть мед из него плохой. Он не продаваемый. То есть этот мед лучше смешать. Не знаю, что сделать, но в чистом виде его продать невозможно. Это я покажу тебе фотографию. Это по дороге на пасеку института. То есть, ну, скромненько, да? А пыльца? Великолепный пыльценос. Работает отлично. Отравлений я не замечал. И поверьте мне, что ведь несколько, не знаю, как у вас, влияние борщевика на человека несколько преувеличено. Борщевик как растение не ядовито. Оно не находит никакого вреда, если вы его возьмете и потрете лицо. Ничего не будет при одном условии, если не будет солнца. Борщевик, кстати, почему я хочу, что это культура, которая имеет право на существование, особенно на бросовых землях, за которыми не надо ухаживать, пускай она растет. Потому что проблема в том, что он содержит фермент, разрушающий меланин, гормон, защищающий кожу от солнца. И если вы потерли руки и пошли подержали его на солнце, конечно, у вас будет ожог. А если вы потерлись, извините, пошли умылись и не попали на солнце, ничего не будет. Гениальная фраза. Пчелы намертво забывают то место, где жили перед этим. Так написано. Забывают. Важное слово. Представляете, иметь препарат, который пшикнул жене, и она забыла, что ты вернулся сегодня в 2 часа ночи. Не существует понятия физиологического забывает. Мы провели маленькое исследование, когда каждый день разным цветом метили определенное количество пчел в семье, которую искусственно экстраивали. То есть мы ее сузили, 3 рамки, я должен быть, то есть каждый день отбиралась рамка, и пчелы, которые выходили на глазах, в течение часа метились. Будете смеяться. Роевой состав пчел. От 2 до 21 дня 70% в рое, любом. Скажите, пожалуйста, в каком возрасте пчела становится летной? 15 дней. По отдельным источникам 17. Ребята, 70% пчел в рое от 2 до 21 дня возраста. Какое забыла улей? Она его не знала. Она его первый раз в жизни вылетела и повисла на дереве, она не знает старый улей. Какое забыла? Сказка. Она не летала. А пускай мне теперь докажут, что пчелы до 5 дней не летают, не могут жарить, как написано в учебнике и так далее. Все это полная ерунда. Летают, умеют жарить и улетают втроем. 22%, 22-24 дня. Вперед еще пчел, когда имеют возможность хорошего пеносбора. 6% и менее 2 дней 2%, потому что они еще не могут летать, на самом деле не окрепли. Вот основная масса страшная. Роя. А теперь один ответ. Скажите, пожалуйста, самый простой способ собрать эту пчелу, высыпать соседний улей, поставить 6 рамок вощины или 7 и создать новую семью. Правильно? Правильно. Полный неправильный подход к вопросу. Энергия роевой пчелы должна использоваться как энергия роевой пчелы. То есть, если у вас есть хороший рой, который вышел на ваших глазах, то самая большая ошибка посадить его в отдельную семью и заставить нести мед. Потому что его роевой энергии хватит всего лишь на 10-15 дней. После этого она резко упадет, и эта семья будет жить не для вас, а вы для нее. То есть вы должны будете кормить, смотреть, убирать. Если вышел такой рой, берете любую семью,
берете туда и делаете сборный отводок. С каждой семьи, которая у вас есть, берете рамку разновозрастного расплода. Забиваете 10 рамок этого расплода и сверху высыпаете рой. Вот тогда эта полноценная семья будет функционировать. Этот рой, который вылетел и посадили вы улей, пчелы, которые младше 10 дней, не полетят за медосбором. Не полетят. И они, вот эти вот от 2 дней до 8, масса пчел, будут просто сидеть в этом улье и смотреть на погоду. А вы их лишаете работы. Понимаете мою мысль? То есть, если вы им дадите, к примеру, открытый расплод, они вам испытают еще 4-5 рамок открытого расплода, просто потому, что они есть. Никаких затрат вы не понесете. Поэтому посадка роя в улей без рамок – глупость. Ну, без расплода. А теперь интересное наблюдение. Смотрите, основная масса, я уже говорил, 2-24 дня. Правильно? Она занимает процентов 90 в этой диаграмме. Мы провели исследование и посмотрели дальше. 4 дня, 25 дней. Ну, будем говорить, от 2 дней. Пчелы, которые в семье имеют 4 дня возраст, покидают семью на 100%. 100% пчел, которые имеют возраст 4 дня, вылетают с этим роем. 100%. Все, их не остается вообще. Соответственно, пропорция. 8 дней, 85, 12, 71, 15. Ну, понятно, да? Смысл в чем? Эта семья остается без пчел, способных к выкармливанию расплода, которая отравилась. Эта семья не имеет пчел, и этот расплод будет ущербным. Потому что, как правило, там расплода очень много, если семья роится. Этот расплод будет ущербным. Ему нету достаточного количества пчел для его выкормки между 4 и 8 днями, которые можно покормить хорошо, там, начиная от 2, 3, 4 и так далее. Нету. Эти пчелы потенциально будут уже слабыми. Это большая ошибка пчеловодов, которые считают, что эта семья сама потихоньку разовьется. Но заберите у нее весь открытый расплод. Отдайте рою и оставьте ему только печатные и рамки с вощиной. Это подход к семье, которая роится, профессиональный подход с решением очень многих вопросов. 100% это принос стандартной семьи, в которой работает матка, в которой ничего не меняется. Мы забрали в этой семье матку. Просто взяли и забрали, потому что мы ее меняем. Смотрите, 0,5 суток медосбор остается процентов на 100. То есть здесь нет просто рисунка. 12 часов. Потому что пчелы, которые работают в поле, не имеют контакта с маткой, и покуда не переночуют в этой семье, они не знают, что матки нет. Это важное слово. Летная пчела, работающая в поле, практически не общается с маткой. Практически не нуждается в феромоне. Этим объясняется легко, почему бывают налеты пчел, почему бывают слеты пчел, и почему бывают пасека на перелете, легко принимающая пчел. Потому что этой матке все равно, какая матка, она выполняет свою функцию принести домой нектар. Поэтому вот это вот немножко, ну как бы так вот нарисовать неправильно было, нужно было бы вот так показать. 100%. Через 0,5 суток после ночевки он резко падает, и до 12 суток. Почему до 12 суток? Потому что это условие взято, тут можно кусками, покуда выходит первая матка своя. Но если вдруг матка погибла, вы не подсадили, потому что дальше понятно будет. Он остается на уровне 60-80%. Кажется, он должен был упасть, но растет. Почему? Потому что освобождается большое количество пчел, которые не участвуют в кормлении личинок, матки нету, освобождаются в полете за нектаром. 12 до 14 дней. Резкое падение до 40%. Почему? А потому что запаса пчел, которые способны приносить нектар, резко падает. Их просто нет. Идет резкое ослабление семьи. 14 до 15 суток самый молодой скачок. Ну, 14 до 15 день. Почему? Потому что если все хорошо, матка откладывает первые яйца. Семья чувствует возобновление своего развития, требует кормления и резкий скачок. И к 25 суткам он падает снова до 60%.
Потому что основная масса в семье отвлекается на выкармливание личинок молодых, которые вышли. А теперь берем вот этот кусочек выше 100%, приблизительно равен всего лишь 5 дням. 5 дням. То есть 5 дней эта семья работает выше, чем работала бы на стабильном уровне при 100%. Поэтому даже слабая, не до конца качественная матка принесет пользы больше при стабильном медосборе, чем замена этой матки на любую молодую. Потому что если мы заменили вот здесь, все равно кусок, имеющий графика между матками, я беру, что эта матка не вышла, я беру, что эта матка уже была подсажена готовой. Мы все равно имеем эту проблему. Это очень важный график, доказывающий то, что замена матки должна проходить ни в коем случае не во время медосбора, а еще раз подтверждающий, что в конце сезона, когда меда нет, на зиму, в августе, сентябре, а лучше в октябре месяце. А если эту маму не отобрать оттуда, молодая мама останется, и мама и тогда менять? Вы имеете в виду создание временной отводки и замена, да? Ну да, что это, ну... При таких условиях, конечно, это все хорошо. Это нет прямого извлечения матки и семьи. Этот график рассматривает именно прямое извлечение и уничтожение этой матки. Я думаю, что весной поменяют мамы, поэтому что тогда, когда новая мама, молодая мама в семье, тогда они не будут роиться в этом году. Да. Это было совершенно правильно рассказано. Это была тенденция, покуда у нас в Беларуси было принято. Это важно. У нас до сих пор считают, что матка, полученная в мае и помененная в семье, это вся семья сезон работает. Все это бред. Гениальная фраза должна висеть на каждой пасеке большими буквами весной. Если семьи снабжены обильными запасами с осени, если у них достаточно меда и перги, то у них будет ранний расплод, и они усилятся ко времени цветения садов при условии хорошего утепления. Понятно? Все четко. Корм, мед, потому что корм не только мед, не только корм, но еще и перца. Весенний старт, но одно условие – утепление. Весеннее тепло. Весной пчелам нужно 3 вещи. Какие? Вместе. Тепло, вода. Молодая мама. Ну, мамы, слава богу, хотя бы хоть какая весной, если честно. Давайте честно, когда открываешь семью. Нет, корм я уточнил. Тепло и вода. Больше этой семье ничего не надо вообще в этой жизни. Вы со мной согласны? Добавьте еще один пункт, который будет важнее, чем все 3. Тепло, корм, вода. Нету. Типичная семья, зимующая в условиях Беларуси, на Дановском улье, специально показано 2 типа утепления. У нас других нету. Это утепление, набитое ватой. Это утепление, набитое соломой. Холстик потолоченный. Дырки, я уже рассказывал, это специальные дырки, которые позволяют воздухообмену. Нет ничего. Вот она открытая. Семьи там нет, потому что неудобно было бы снимать. Мешают и так далее. Все то же самое, холстик отброшен в сторону. Скажите, пожалуйста, я не знаю по срокам у нас, примерно это где-то 15 марта. Средний облет в Беларуси проходит 13 марта, первый облет. Для Минска, для вот этой широты. Средний облет. Эта семья занимает 8 рамок, ну понимаете, как она занимает 8 рамок. Вообще, кстати, давайте я немножко уйдем в сторону. Скажите, пожалуйста, кто видел в жизни много диких пчел, раев? Ну, диких гнезд. В ловушках, в пустых ульях, дикие, без рамок. Подполье. Где угодно. Скажите, пожалуйста, сколько там сотов? Нечетное количество. Я скажу сколько. 3, 5, 7, редко 9. Большего 9 я не видел никогда в жизни. А вы никогда не думали, а почему они всегда нечетные? Что, пчелы считать умеют? А они всегда нечетные. Кто мне может дать ответ или кто в учебнике читал? Почему пчелы строят нечетное количество сотов? Я не знаю ответа. Ребята, не думайте, я не знаю ответа. Я знаю ответ, который может быть физиком дан. Им надо помещение
теплоту, а если большие количество рам, они не Я могут. понимаю, вы правильно рассуждаете, но почему их четно? Их может быть 3, может быть 5. Возможно, количество ориентированное возле центра, в сторону от центра, для того, чтобы... На самом деле, Наверное, теплее. все банально. Физики объясняют тем, что пчелы, когда летают по воздуху, а свой ворс имеют трение с воздухом, и имеют, они заряжаются этим электричеством статическим. Понятно, да? И пчелы, и пчеловоды считают, что положительные. То есть эта сторона положительно заряженных ионов, это отрицательные. Положительно, отрицательно. По центру получается место с отрицательно заряженными ионами. Когда пчела приходит в улей после полета, куда она идет? В центр гнезда. Через центр коснуться. Отдает заряд, который дальше распространяется по сотам. Так вот, в четном количестве не может быть положительно, отрицательно, может быть только в нечетном. Это физики объясняют. Это не пчеловоды. Может быть, это полный бред, это никакого отношения нет, это просто мысль. Ну,